Хто б міг подумати, що мистецька алея на Михайлівській стане яблуком розбуту між мерією та ковалями. Чому посварились міський голова та спілка ковалів? Та чи справді конфлікт розпочався? Лише зараз ми поговоримо з Наталією Івановою, секретарем спілки ковалів Замкова Гора. Це особиста думка, друзі. Залишайтесь, буде цікаво. Привіт, Наталію. Дякую, що ти прийшла до нас сьогодні. Ну, Власне, щоб глядачі розуміли, хто такі Житомирські ковалі, та? то я таки приведу декілька асоціативний ряд. Тобто, це. Ковальская весна, языки, которые до Киева ведет а девчина, весна. Да? Это все работы, да, какие ваши Ивановна? Ну, называл. это, да, это практически по те, что в городские работы, это, да, это наши работы. Помимо этого, мы еще и в Донецк, в общем-то, отвозили свои работы. А вот, так как мы работаем в рамках Украины, в следующем году, я надеюсь, будем работать уже в рамках и России тоже. Но организация насколько серьезная ваша? Чтобы разумело, потому что самое эти Ну, организация серьезная, потому что к серьезно к ней ребята подходили, в общем-то. Спилка создалась не с первого раза, а со второго раза. Потому что первый раз были мы как-то не готовы и отложили, наверное, дело к эту спилку, потому что были разные взгляды и разные подходы к, этой, к этому вопросу. Поэтому она достаточно серьезная. Первые у нас были 8 человек, которые организовали эту спилку. Это был такой очень большой душевный подъем постепенно ребята к нам присоединяются. Это областная спилка. Сейчас у нас уже 26 человек. Зрозуміло, тобто вашого то глядачі зрозуміли, хто з нами сьогодні спілкується і чому я це сказав? Для того, щоб ми зараз переглянемо сюжет, точніше, глядачі переглянуть сюжет, щоб зрозуміти, з чого воєнних конфлікт, взагалі, як це все відбувалося, а потім я вже задам тобі питання гаразд, Добрий сюжет. Мистецьку алею сьогодні урочисто відкрили у Житомирі. Історична кована алея з символів міста являє собою поєднання кованих арок з дерев'яними лавками. Тут Житомиряни відтепер мають нагоду скористатись Wi-Fi, аби підключитись до мережі інтернет. Подарувала Житомирянам таку пам'ятку одна з компаній мобільного зв'язку. Щоправда, на церемонії відкриття алеї спілкування перетворилася на хаос. Представники асоціації ковалів висунули свій протест, піднімали вгору вінок. Вважають, алея виконана непрофесійно та є неестетичною. Дело в том, что это не только наше мнение. Дело в том, что Михайловская Житомире, это же чужая город. Это старая Я улица, хочу которая, которая должна быть восстановлена, которая должна разрабатывать в, в общем-то все, что есть здесь, должна разработать заниматься этой архитектурой. А идея достаточно Архитектура, а не чужие. Когда к нам сюда приїдуть гості, і ми вибачте, будемо обходити вулицю у щоб не щоби перед ними. Також Житомирські ковалі наголошують, що виграні ними конкурси без пам'яті хоронять. Натомість влада підтримує інші. Мы честно выиграли конкурс по аллее Ковальского мастерства. Этот проект тоже похоронен, потому что нам звонят из мэрии и говорят, о, слушай, у вас там проект выигран, да? Так а у нас там где-то заткнуть пару скамеек не хватает. Может, вы нам дадите, мы их туда ткнем? Нет, ребятки, проект так проект. Комплексное развитие, значит, комплексное развитие. У ответ Ковалив, дии Ковалев, міський голова Володимир Дебой, зазначив, что их протест – это особистые амбиции. Сам пишається новою пам'яткою, зрозуміти, що ці люди робили, і навіщо вони тут зібрались? Але я думаю, що це елементарна безкультурія і конкуренція. Я думаю, що для такого центру е граніту, яким є Житомир, і Житомирщина, варто одягнути старовинний такий граніт е вулицю Михайлівську, продовжити далі е площею корольова. І аж до фактично пішохідного моста для того, щоб це був справжній культурний історичний центр міста Житомира, де можна було відпочити і житомирянам, і гостям міста. Думки Житомирян щодо нововстановленої алеї різняться. Одним подобається, іншим не дуже. Якщо говорить про форму, то в якійсь мірі а чи необхідно її ставити якраз тут, не знаю. Звичайно, надзвичайно позитивне. Позитивне це мало сказано. Звичайно, через те, що в будь якій точці потрібно користуватися засобами зв'язку. Чи стане мистецька алея улюбленим куточком мешканців міста, попри не дуже мирний початок свого існування, дізнаємося через кілька місяців, адже сидіти на холодних лавках і користуватися інтернетом на вулиці у мінусову температуру не зовсім комфортно. Анна Пришко, Сергій Омельчук, студія ЦТВ. Вот же, мы побачили, что только что произошло, да, на открытии аллеи вы принесли венок как символ похорону Ковальской справы, так вы про это говорили, как символ Сормы. Что такого ганебного в этой аллее, да, что вы вдались до таких навіть, я бы сказал, радикальных методов? Ну, дело в том, что эти радикальные методы нас вынудили, в общем-то, на них пойти, потому что никто в течение трех месяцев нас даже слышать не хотел. Комментарии по поводу этих аллей удалялись с сайтов, прямо скажем, вот некоторые сайтов, интернет-изданий. Вот, слышать э, та, нас, э, вот, э, грубо говоря, чтобы услышать нас, тоже никто не хотел, потому что в процессе того, с тех пор, как Владимир Михайлович меня подключил к процессу изучения этой аллеи с сентября месяца, прошло три месяца, я обошла все инстанции, я обошла и архитектуру, я обошла проектный институт, я обошла э, ту фирму, которая, в принципе, э, позиционировала здесь, в Житомире, заказчиков, э, и дарителя этой аллеи вот и мы пытались вык... выйти на конструктивный диалог мы э, пытались предложить переработать эскизы мы пытались э, достучаться и конце концов э, последнее например мое посещение это было где-то около 20 октября этого года э, наталья леонченко которая еще тогда была секретарем искрады когда я пришла с проектами и э, мнение о опять же повторила и, и наши и экспертная и опять же архитектуры и всего остального она сказала мне что Житомир будет выставлять условия, и если аллея это не соответствует улице Михайловской, то поставлена она там не будет. Но на следующий день мы такие вот успокоенные увидели пресс-конференцию Владимира Михайловича, на которой он уже показывал эти эскизы. — Это ясно, но с технической точки зрения, что в ней не, таки, не так? — Чем Ну, понимаете, во-первых, интер... дело, де... в, том, что... дело в том, что улица Михайловская, по нашему мнению, да, это, во-первых, Единственная жемчужина, которая осталась историческая улица, которая осталась в городе Житомир. Но пока еще не прикрашена. Мы Дело такие, в том, что да, тут я никак. могу сказать, что тут надо быть очень осторожным и обращаться, наверное, за советом и за мнением, и за экспертизой в такие города, как Ивано-Франковск, как Львов, которые умеют сохранять свою старину, да, и делать. Я могу вам сказать честно и откровенно, что если по серьезному взять улицу Михайловскую то, наверное, Житомирская вот так вот спилки или вообще из кузнечных фирм Житомира и области, работы такого плана бы потянули, может быть, фирмы две. Да и то при грамотной консультации, например, тех же Львовян или Дончан или Крымчан, которые занимаются вот этими комплексными работами по реставрации и реконструкции улиц. Але диви, Володимир Дебоя в свою чергу, та? щоб не казали, що в нас одностороння така передача. На жаль, він не так і не зумів, не знайшов нагоди завітати до нас. Але от він що він сказав? Що акція лише безкультурна конкуренція, і сайт Житомирської міської ради написав Протестуюча група. То есть это вы mm -hmm. просто-напросто не прошла отбор компании и не выдержала конкуренцию, и таким чином показывала акция не имела ничего общего, просто... с желанием сделать место лучше. Это реально возможно конкуренция. Дело в том, что Назарий Не то Вы что Да, Дело в том, что мы никогда не претендовали на этот заказ в силу того, что мы прекрасно знаем, что фирма-изготовитель не первый раз работает с заказчиком, и у нас не принято переходить дорогу людям. Ну, нашли вот Каждый ищет свои какие-то методы э, заказы раздобыть. да, Это совершенно никаким образом не обсуждается, не осуждается. О заказе я знаю с, э, еще с весны, потому что была, в общем-то, фирма, которая киевская, которая разрабатывала эскизы. Эти эскизы действительно были очень неплохие, потому что эта фирма занимается пластикой металла. И если у вас есть какие-то съемки по нашему фестивалю последнему, где мы делали язык. Там была представлена девушка с ирисами. Mm -hmm. Это вот как раз-таки работа той фирмы. И уже достав, например, вот эту вот съемку, либо фотографию, вы можете понять, в чем разница. Естественно, эта фирма сделала эти эскизы, привезли в Житомир, показали в архитектуру. Но, к сожалению, понимаете, я вам могу сказать, что у нас вряд ли бы нашлась та фирма, которая воплотила бы эти эскизы. А не через это, вы бы что-то перебиваю, та же информация с сайтами Міської ради, що в 2007 році спілка Ковалів, от ви, от, з, із проєктом парк алея Ковальської майстерності, та, от, перемагав конкурсі. У 2007 -му, -му, 8 -му, 8 -му. 2011 -му, я перепрошую, да. це, значить, помилився. Та. Да. Зробимо Житомир кращим та, був конкурс. Ви там отримали так. грант. Від виконавчого комітету в розмірі 10 тисяч, а ще понад 60 тисяч. За от за умовами поданого проекту переможець планував спрямувати самостійно на виготовлення, так але як пише сайт міської ради, вибіч дав два року. Проект не реалізовано. Тому дивлячись на це можна зрозуміти, де боя гроші взяли, проект не виконали. Вот с вами не хочется иметь справа, нет? А, ну, дело не в этом. Дело в том, что проект мы выиграли действительно честном, нормальном конкурсе. Проект этот предусматривает три этапа развития. Угу. То есть это, по сути, аналог проекта Донецкого парка фигу... кованых фигур, который уже развивается в течение 10 лет. Поэтому первоначальная вот эта сумма, та, которая звучит, это как раз-таки было планировалось с кузнецами для того, что если нам выделят какой-то участок, там, сквер, парк, еще что-либо, чтобы это, ну, грубо говоря, одномоментно поставить несколько скамеек, несколько фоналей, фонарей, урн, чтобы, ну, была хотя бы какая-то первичная видимость, да, этого ну, проекта. Да, Второй этап, это уже предусматривает комплексную, ежегодную разработку, как пополнять это, эту аллею привозными работами, которые нам подарят. Допустим, если найдет, допустим, там возможность меценаты, например, какие-то скульптуры выкупить, Пить, они выкупают и их ставят. Вот это То есть, але, але, да, чему ну, потому что э, нам ничего не предоставили и за два года, по сути уже почти два года или год год прошел, да? По -моему, а еще самое нам предоставили, предоставили а Ну мы же не мы... можем их на руках носить лавки, да и фонари. То есть э, ты, никто никогда. Никто за это время не заинтересовался, кроме одного звонка э, из мисс Крады, когда мне сказали: "Слушай, у вас там есть проект, а у нас тут рядом с базаром лавок не хватает. Так давай их туда заткнем". Извините, проект не предусматривает э, такого развития. А за все за это время, сколько мы пытались начать диалог, чтобы подобрать место для этой аллеи, э, все время как-то это игнорируется и, в общем-то, но ну, я говорю, я могу предложить свою дачу для размещения этой аллеи, чтобы ее увидели, посмотрели, пожалуйста, не вопрос. Если вот в городе для этого места мало для того, чтобы сделать такой парк развития. Вот на данный момент Донецк уже насытил сквер возле мэрии, где находится сам парк кованых фигур, и они уже перешли работать в ботанический сад. Понимаете? Вот что дает комплексная работа. Комплексная работа по э, парку, опять же, в Симферополе, который находится в сквер, который э, прямо в центре города. Ивано-Франкивск. Ивано это даже говорить об этом ну, вот смешно, там, потому что это, по сути, весь ивано франкивск это паркованных фигур. Точно так же, как и Львов. Наташа, так розумію, а тріщина у ваших відносинах та з'явилася набагато раніше оцей алеї цього конфлікту. Чи можливо навіть правильно сказати? Просто відбулось розходження у баченні розбудови культурного центру в Ні, Я знаю, навіть це вже в серйозний конфлікт такий виток. От навіть якісь звернення ти принесла тата? Так, да, ми принесли, Я принесла вам, відкритий, відкритий лист, в якому ми просимо Владимир Михайлович объяснить ситуацию с конкурсом, в котором мы участвовали, о котором мы не знаем. Вот. Ну а если документы нам не будут предоставлены по этому конкурсу, мы очень просим э, публичного выбочения перед нами. Э, потому что я думаю, что посадова особа, она должна отповедать за свои слова. Это по конкурсу, по каким мы говорили? Э, да, это по конкурсу по Миха... Алиене Михайловской. Э, когда мы ушли, я видела, в общем-то, запись, что Владимир Михайлович нас обвинил в том что мы кому-то что-то проиграли и вот мы пришли выяснять чисто коммерческие интересы я повторяю что такого просто не было потому что истоки всего этого начались гораздо раньше угу. и нас тикаута. перестали слышать ну, кого это прист, трапилось? Да. Было, до этого, я помню, у нас была том, такая том, песня в Была очень красивая такая сказка. Первый год, когда обещалось много Житомира. Вы помните, и киноконцертные комплексы, в которых теперь не постоянно работающие базары, да? Вот. И, в общем-то, вот возрождение выставки. Ну, я так понимаю, а, так по ходу, как ездил всего... голова до Ивана Франкевского, он сказал, вот, мне понравилось, там ковали дарует, я буду это размещать. Естественно, естественно. Это вот, поэтому... язык поэтому... Но... Ну, видите как, мы благодарны Глобалу, что они установили, они несут охрану. Мы, конечно, мы предполагали, что это вообще должен был быть выездной знак из Житомира на Киев, посему он и делался так. Но, допустим, у Тараса Бориса было предложение сделать это отметкой 0, в которой есть в каждом европейском городе. Дело в том, что проблема вся в том, что никто не хочет работать комплексно. Все работают вырванными кусками. И эта аллея, она тоже вырванный кусок. А Если бы так? все грамотно было сделано, пройти... Мы вино, кстати, приносили не только ковальству, там было пять знаменательных событий, которые, в общем-то, вот, мы считаем, что будет все похорон. Это законодательный подход к вопросу об установке даже этой аллеи. Потому что если бы архитектура обрабатывала эти эскизы, они были бы более грамотные, они бы вписались бы. Да, конечно, их пришлось бы, может быть, делать как-то по-другому, но тем не менее это было бы вид. Потому что давайте говорить так, надо начинать с профессионалов. Вот. Так, может, профессионал, извините, я перебиваю тебя снова. А, ты говоришь, что не так, может, как говорят, что не слышат, может, неправильный подход, так говорят, не доносят. Я доносит. же не знаю, как можно, но ну, можно построить на батную церковь и бить в колокол. Если тебя слышат, слушают, но не слышат, как еще разговаривать? Вот у нас и вышла, вылилась эта форма протеста чтобы просто-напросто услышали о том, что э, архитектура у нас, оказывается, совершенно не нужна для того, чтобы на исторической улице поставить Братья, так... -то. чутки, Мишку, еще самая... рада тоже не нужна. Ну, Поэтому... Чутки ходят, до речи, по поводу архитектуры, что это разборы сам и пошел, как бы, потому что не был конфликт за этого проекта. Я не знаю точно, я не могу ответить, это надо спросить у Тараса Александровича, вот, но время, да, совпало, я знаю, да, он был категорический противник, ну, а в таком виде и в таком месте, да. Ну, і так би фіналізуючись, тебе як експерта, твою точку зору, ну, ну насправді, да, ти, ти права, я дивлячись, мій улюблений Франківськ. Я, я в Донецьку був, я не, ну, не бачив, я давно там був. Але приїжджаю в Франківський, я кожен рік там з'являються якісь цікаві ковані фігури. Тобто вони з'явилися тоді, коли їх ще бачу, коли в нас навіть про це не говорили. Я так тобі думав, собі думав, ох би нам так. Тому як ти вважаєш, ну я не знаю, ну. Ну що ну є ж місти, ми таке старе місто, та але якось у нас так все відбувається неправильно. Та що з Житомиром не так? Ну у Вінниці відкривають фонтан, та ж Вінниця, да, візьмемо? Oh, Всі oh, в захваті. Oh, oh, oh. У нас відкривають алеї, у нас от конфлікти. До речі, з приводу алеї я її вже навіть деякі окрестили такі, ну не при жінках, можливо, але символом фалосу. Знаєш? Ні, хоча, я можливо, міська этом... влада є прихильником традиції цих культур древніх народів, для яких фалос це поклоніння. Я, ну, я не знаю. Об этом, да. да. по там поразному називати. Але... Мне многие говорят, вот как раз вчера тоже из Днепропетровска звонили, говорили об этом, тоже стесняясь, так сказать, произносить, но ничего, ну, ну да, что есть, то что маемо, то маемо. То все таки шо, шо, ты правда, том, что, что, что Проблема в том, что никто не хочет работать комплексно. Была прекрасная попытка начать грамотную, красивую работу. Первый год были созданы рабочие группы по замковой горе, которая так ничем и не закончилась. Были созданы там какие-то вот такие вот очаги творческого, творческих людей, которые могли вносить предложения. Простите, сейчас даже громадская рада не работает уже год. То какое может быть отношение у громадской организации с, допустим, мэрией, да, когда громадская рада при мэрии последний раз официально заседала 10 марта? Если бы работал этот орган, я есть член этой громадской рады, разве бы я не вынесла вот это пытание насчет аллеи на заседание громадской рады, мы бы выяснили этот бы вопрос, мы бы сделали громадские слухания, мы бы выслухали мнение житомирян. Почему никто не спросил житомирян, как это должно быть? Уже не говоря о том, что э, профессиональные структуры, которые должны были работать с этой аллеей. Да, на жаль, мое питание выкликало еще больше вопросов, а не ответов. Но час э, программы, на жаль, завершился, и мы не встигли это все обговорить, потому что вопрос действительно серьезный. Я верю, что, ну, принаймні, это будет каким-то певным поштовхом для того, чтобы в городе все-таки что-то я надеюсь, что хозяин появится. Хозяин появится. Можливо, и так, так. <laughs> Можливо, хозяин. Гаразд. Наталья, дякую, что пришла. Тримайтесь. Очікуємо від вас нових якихось цікавих проєктів. Хай Спасибо, що пригласили. На сьогодні все. Вірю, наша розмова була для вас корисною. Це була особиста думка. Побачимось.